Здравствуйте, друзья! Вы на канале Эко-пасеки Государев Мед. В этом видео я расскажу вам, как избавиться от кашля народными методами. Редька с медом. Смотрите до конца и будьте здоровы! Здравствуйте, друзья! Меня зовут Алексей Вырыпаев. Я специалист традиционного пчеловодства и основатель нашей Эко-пасеки. Если вас или ваших детей замучил кашель, есть прекрасное народное средство – редька с медом. Для приготовления этого чудо-средства нам потребуется редька и мед. Важно при этом, чтобы мед был не только натуральным, но и экологически чистым, без различных антибиотиков, амитразов, различной химозы. Иначе можно получить не столько пользы, сколько вреда. Рецепт приготовления крайне прост. Берем хорошо промытую редьку, отрезаем от нее вершки и корешки. Там, где у нас была ботва, ставим это все вниз и начинаем выковыривать такой своеобразный горшочек. Дно также можно немножко порасковырять, чтобы сока выделилось больше. Теперь получившуюся емкость мы заполняем медом. Накрываем крышечкой и уносим в темное место на несколько часов. Что, друзья, прошло несколько часов, редька дала сок. Давайте попробуем, что получилось. Получилось такое терпкое луговое разнотравие с нотками редьки. Употреблять нужно по 1 чайной ложке 3 раза в день. Применяйте, будьте здоровы! Ах да, если вы не знаете, на что обратить внимание при покупке меда, специально для вас мы подготовили целый файлик с вопросами, которые нужно задать пасечнику, ну или человеку, который продает мед, чтобы убедиться, что мед действительно натуральный, экологически чистый, без пестицидов, без химозы, без амитразов и прочего. Скачивайте этот файлик в первом комментарии под видео, обязательно используйте, будьте здоровы и до новых встреч!